Дорогой Вячеслав Владимирович, вы знаете, что у нас на кафедре много хороших ребятишек. Кое-кого вы из них видели, остальные ничуть не хуже, и они, главное, наслушались истории про вас, великого, непобедимого. Я часто и с удовольствием об этом рассказывал. Когда ребята узнали, что у вас приближается круглая дата, то захотели сделать свой детский подарок. Для чего меня вынудили выписать из переведенных стихов самые коротенькие. Им так проще, им так больше нравилось. И потом они прочитали эти стихи от себя, как умели, но с большой любовью, с большим почтением к вам. И очень хотели, чтобы вам было приятно и понравилось. Насколько им удалось, судить не мне. Делали это четверо наших ребят. Делала Эльза Зайнуллина, которую вы слышали, которой дарили книжки, которую знаете. Вторая девочка – это Валерия Субботина. Она еще маленькая, она на четвертом курсе, но подает большие надежды нам всем. И два самых таких представительных и осанистых мальчика – Володя Сероштанов и Леша Власов – мужскими голосами читали соответствующие стихи. Перевод мой, выбор их. Надеюсь, что Владимир Вячеславович поможет вам поставить все это на компьютер, даже не сомневаюсь, что так будет. И допускаю, что что-то вам понравится. От всей нашей компании с днем рождения вас, дорогой. Живите долго, радуйте нас тем, какой вы есть. Пусть все будет у вас хорошо, и пусть ваши близкие наслаждаются этим счастьем. Видеть, знать, любить самого Вячеслава Владимировича Сычева. С праздником! Джон Дон, приманка. Живи, любимая, со мной. И опьянят нас новизной пески, сверканье ручейков, шелк леса, серебро крючков. Тихоню речку смог согреть твой взгляд, как солнцу не суметь. Влюбленных рыбок стайки тут готовность клюнуть выдают. Лишь поплывешь средь струек ты, все рыбки, воды не пусты, толпой поклонников твоих ловить ту, что не ловит их. А если часом смущена, что смотрят солнце и луна, то знай, их затмеваешь свет, есть ты, и в них нужды мне нет. Пусть мерзнут с удочкой народ, ракушками осокой прет, с вершой иль бреднем гонит муть, пытаясь бедных рыб надуть. Ручищей грубый лезет в ил, что рыб на мели приютил, иль мушек шелковых сует, дурехи рыбки чуть не в рот. Тебе уловки ни к чему, клюют ведь на тебя саму. Спасется рыбка, знать она по боли моего умна. Запрет. Остерегись любить. Пытаюсь, не забудь умереть прыть. Былый пыл и страсть не возместят ни вздохи, ни моря девичьих слез. Взаимность чувств поможет нам навряд. Без меры радость жизнь примнет всерьез. Любви беда, коль смерть обрежет нить. Коль влюблена, остерегись любить. И ненависть не впрок. Триумф победы пышен и жесток. Я сам быть средством мщения не привык, не стану ненавидеть свой черед. Ведь толк от покорения невелик, когда добычу ненависть убьет. Пусть навредить тебе ничем не мог, коль ненавидишь, ненависть не впрок. Любви и ненавидь, так крайность может крайность придавить. Люби, вдруг я в объятиях умру, не стою страсти, ненавидь тогда. Живой я оба чувства в прах сотру, твоей став сценой, жертвой никогда. Чтоб ненависть, любовь меня хранить. Чтоб ненависть, любовь меня хранить. О, жить мне дай, любви и ненавидь. Самовлюбленная. Кто влюбчив, тяжесть новых уз несет под хруст костей. Тот не на мой отменный вкус, он раб своих страстей. Иной утехами пленен, на них наметан глаз. Я увлекусь, а милый вон, сколь не желает, отказ. Плевать, что лишь красоткам льнет, такие на расхват. А вот к уродкам идиот пришил бездумный взгляд. Не остроумец ни к чему, стать жертвой шуток — чушь. Дурак, что ценит по уму, он не поймет, к тому ж. Ширь богатея хороша, но ты при нем раба, а от иного — ни гроша, завидная судьба. Да есть ли тот, чье сердце я бесхитростно приму? Нет, лучше выдумать нельзя, любить себя саму. Самообличительница. Зудит жена, ты к шлюхам льнешь, твой дом бардак. Что странно слышать от нее, ведь это так. Распутник. Грехи, как и Волося, кто сочтет? Счет первым рост, вторым наоборот. Антиквар. Старья он столько в лавочке припас, что женушка его там в самый раз.
Роберт Бернс. Молитва святоши Вилли. О ты, с небес простерший взгляд, кто шлет, себя потешить рад, кого-то в рай, десяток в ад, себе во славу, и праведных, и грешных чад в одну ораву. Я у твоих склоняюсь ног, ты тысячу во тьму сволок, меня же под свой взор привлек, о благодать, горящий и светящий смог светильник дать. Наградой мне, или поколению такое стало возвышение, хоть за Адама преступления прощения нет, 6000 лет до появления на Божий свет. Лишь родила малютку мать, ты в пекло мог меня послать, поскрежен десен выть, рыдать в огне озер, где дьяволов цепная рать, виск сводит вор. Но здесь я избран образцом, являясь, коль ты велик во всем, во храме Божьем став столпом, прочней иных, проводником став и щитом для стад твоих. Господь, лети венет меня, будь пьянство где или рубня, поет и пляшет ребятня или кто другой, уж я-то, Божий страх храня, к ним ни ногой. Но сознаюсь тебе, Господь, порою похоть дразнит плоть, иной раз трудно побороть мирскую страсть. Но помнишь, персти мы щепоть, кто как в грех не впасть. Всевышний, знаешь, смэк вчера, прости, ведь лань твоя добра, да не сгнию я до нутра, зато бесчестие. На мэгги больше чур-чура не стану лезть я. Еще таскаю грех внутри, я дочке Лизе раза три. Ту пятницу, Господь, смотри, я принял флягу, не топ слуга твой, хоть помри, а к ней ни шагу. Коль плоть слуги бичуешь ты с рассвета и до темноты, чтоб не решил тут сплошь чисты его деяния, благословлю твои персты до воздаяния. Благослови же твой приход, ведь здесь отборнейший народ, но проклят будь упрямец тот, чье имя вздор, на старость гад хулу несет, сулит позор. Вот Боже Гевин Хэмилтон, ругатель, пьян, картежник он, но так во всех делах силен, что стар и млад, уйти забыв, за кем он с ним норовят. Его корили мы, взгляни, собрал дружков без суетни, на нас обрушив гвалт они, на смешках гадкий, его кладовки прокляни, а также грядки. Мольбу и крик из эйра шлю, здесь от пресвитеров терплю, десницы мощь оброшь свою на главы их, карай без жалости, молю. Злодейство их. Вот Эйкон Божий так болтает, что душу с телом сотрясает. Лишь вспомню, в пот и дрожь бросает. Течет моча, когда башком задирает, знай, гагача. Господь, измучь его в день мести. Господь, карай с начальством вместе. Не донесут пусть много чести мольбы своей. Во имя преданных бей бестий и не жалей. А для меня и всех моих даров и горных и земных отсыпь, что превзойти иных. Куда ни кинь деяния, славя рук твоих. Аминь, аминь. Я сердцем в горах, где бы ни был хранил. Я сердцем в горах, где оленя гони. За ним я лечу, и косуля во след. Я сердцем в горах, а внизу его нет. Прощайте вершины, и север прощай. Отчизна отваги, достоинство край. Где б я не скитался, и где б не бродил, мир гор высоченных навеки не мил. Прощайте вершины, что влезли под снег. Прощайте долины и зелень избег. Прощайте леса, все прикнулся как смог. Прощайте ручьи и ревущий поток. Я сердцем в горах, где бы ни был храним. Я сердцем в горах, где оленя гоню. За ним я лечу и косулю во след. Я сердцем в горах, а внизу его нет. Пши, замеченные на шляпке дамы в церкви. Ба, ты куда залезла, ложка? Была бы ты скромнее немножко. Зря привела тебя дорожка в газ, в кружева. Боюсь, ей среди них кормежку найдешь едва. Дала ж природа ползать чуду, всяк грешен свят стряхнет паскуду. Как смело доползти дотуда ты в самом деле? Искала пищу, проклят буду, на бедном теле. Прочь, лезь к бродяге на висок, путь труден, долог и далек. С родней своей верши бросок в атаке наций, там вас не станет гребешок лишать плантаций. Уж раз залезла до поры, укрылась бы средь мишуры. Так нет же, черт, влекут бугры, вползла упрямо на самый верх, на пик горы, на шляпку дамы. Клянусь, ты нос всем кажешь браво, пухли крыжовник и вертлявый. Будь канифоль или отрава, чем вас морят, тебе без жадности бы право присыпал зад. Облюбовала б наконец слонельный бабушкин чепец, тебя внес уличный малец без маяты. Но лунар Денис в конец наглеешь ты. Не пышься, Джинни, милый друг, красу являй всем вокруг. Когда бы ты узнала вдруг, сколь тварь приметна. Мигнут тут пальцем, ну, каюк, утайки тщетно. О, дал бы нам Господь узрение себя глазами окружения, умы сберег бы, вне сомнения, тем от разлада мы поменяли вид, движение.
а то и взгляды. Зима, песня спор. Морозный вест летит окрест, и лупит снег и град, и буйный норд ревет, как черт, и хлопья застят взгляд. Крутясь сердит, ручей бежит, шумит меж бережков. Печуга, зверь, приют теперь нашли от злых деньков. Пурга метет, затянут свод, угрюмый день зимы страшит друзей, но мне милей всей майской кутерьмы. Мне бури вой несет покой, с тоской сомкнув края, а лес, что над, мне близок так судьбою, как моя. Всевышний, ты мне с высоты наполнил чашу бед. Так лей, я тверд, первейший сорт, как Божьей воле след. Прошу притом лишь об одном, отказом не ожги. Не будь в цене, что не дал мне, смириться помоги. Сонет. Написан в день рождения автора, услыхавшего песнь дрозда на утренней прогулке. Пой на суку безлистом, милый дрозд, пой, славный птах, я слушаю тебя. Глядит зима, старуха, нас губя, ей гимн споешь, лишится лоб борозд. Так во владениях бедности, в грустях, сидит покорно суть, душа легка. Мгновение к ней приветит чужака, надежду принесет он или страх. Тебе спасибо, день пустивший вход, тебе, чье солнце золотит восток, прочь злато, ты дать радость чище смог, богач ее не даст, не отберет. Так жду, дитя нехватки и забот, с тобою разделю, чтоб Бог пошлет. Затурканный супруг. Будь проклят, нет ничтожней твари, тот, кто пред злющей женкой спину гнет, желания чьи в ее зажатой длани, кто грош имеет лишь в ее кармане, кто должен доносить на друга, гад, кому разнос жены страшней, чем ад. Досталась бы жена такая мне, ей дух или сердце сокрушил вполне, прельщал бы тем ее, как чудно врал, ломзал служанок, сучку же пинал. Эпиграмма по тому же поводу. О, смерть, могла бы пощадить того, по ком рыдаем, нам бабу ерунда сменить, живем, беды не знаем, в могиле хладен, не губу. Со сделкой не трушу, прибей теперь его ко рву, с костями взяв и душу. Пусть ветер дует хоть какой, но западный милей, ведь он несется из краев красавицы моей. Там чаще, реки там бегут, там горы меж равнин, день, ночь, мечты летят туда, чтобы быть все время с джин. В цветах росистых не видна, пригожа и мила, в печужьих трелях не слышна, шутя мотив вела. И нет цветочкового ручья в лесу среди низин, и нет печушки, песня чья мне не напомнит джин. Будь ты под ветром, злее нет, на том лугу, наброшу плед свой и от бед уберегу. Уберегу. Шторма и невзгод грядут, гляди, да в череду, тебя укрою на груди, деля беду, деля беду. Пусть дали в брошенном краю черны, пусты. В пустыне жил бы, как в раю, будь рядом ты, когда бы правил всей землей вдвоем с тобой, вдвоем с тобой. Венца ярчайший камень мой владел бы мной, владел бы. Среди ячменной нивы. На лама вспомни вечерок, сплошь нивы в хлебной пене. Мне ясный свет луны помог ускорить встречу с Эни. Летело время без забот, мрак, утро переливы. Меня ушение еле ждет ячменной гуще нивы. Синело небо, воздух плыл, лег свет луны красиво. Как ей хотелось усадил среди ячменной нивы. Она мне сердце отдала, чисты мои порывы. И поцелуем не с числа среди ячменной нивы. Ее я нежно обнял тут, сердечко билось живо. Благословен был наш приют среди ячменной нивы. Луной поклясться я не прочь, сиявший так ретиво. Ее не славит счастье ночь среди ячменной нивы. Был кругом дружеским согрет, был выпить рад без края. Был весел, слыша звон монет, был счастлив, размышляя. Но все, в чем жизнь явила прыть, утроить бы могли вы. Всю ночь и счастье не затмить среди ячменной нивы. Всех нив, ячменных нив, просторы в хлебной пене. Навек запомню счастье ночь среди тунивы с Эйн. Лишь свистни, к тебе прибегу, мой родной. Лишь свистни, к тебе прибегу, мой родной. Рехнутся родители с прочей родней. Лишь свистни, к тебе прибегу, мой родной.
Но будь начеку, пробираясь ко мне, сквозь дверь приоткрытую в задней стене, зайди по ступенькам, укромно вполне. Приди, сделав вид, что пришел не ко мне. Приди, сделав вид, что пришел не ко мне. На ярмарке, в церкви или встретись со мной, так, словно без дела, пройди стороной. Пусть черный глазок пустит взгляд озорной, но так, чтоб его не связали со мной. Но так, чтоб его не связали со мной. Клянись, возражай, что угодно плети, мол, можно другую, покраше найти, но даже и в шутку, с другой не крути. Не то она может тебя увести, не то она может тебя увести. Августовская песня. Вздул штиль закат, стволы гремят, ликует осень снова. Спор дичи крут, и крылья бьют средь вереска цветного. Хлебов волна бежит, вольна, и фермер рад нет краю. Луны лучи, не свет в ночи, а милой размышляю. Люк куропатки щедрый лук, милее ржанки горы. Дол вальчных выбрал без натуг, а речка цапля в пору. Где вяхи, лес аж до небес, нет ходу людям здорово. Находит дрозд трещину в рост, чечетка дружит с терном. Так каждый род свое найдет, будь тих или непрекаян, кто с ним без ус вошел в союз, кто сам себе хозяин. Но прочь, напасть, сгинь злая власть двуногого тирана, где весел он, там смертный стон кровит меж перьев рана. Брось, Пегги, взгляд, как чист закат, и ласточек без счету, свод нет синей, а шире полет являет позолоту. Побродим чуть, наш весел путь, природа-то в ударе, хлеб зашуршал, тёрн ягод дал, и счастливы все твари. Тропа легка, и речь сладка, луна молчит, сияя, твой стан обняв и нежно сжав, клянусь в любви, родная. Вестями снив, хозяин жив, мила цветку водица, душе моей куда милей, красотка, чаровница. При нежах дуралея краса непостоянна, богатством феи владея, жди от надежд обмана. Валы, что столь могучи, ветра, каких немало, метущиеся тучи, в них женское начало. Не стыдно ли, дурачина, от куклы быть в угаре? Нарикуль ты, мужчина, презрение глупой твари. Найди дружка до гроба, хлебните с ним кларету, наполнится утроба, и спать приятно нету. Ражи, рьяный Вилли. Ох, ражи, рьяный Вилли, ждет ярмарка его. Продаст трещину скрипку, прикупит кое-чего. Но отдавая скрипку, заплакал на беду. Эй, ражи, рьяный Вилли, вернись домой, я жду. Продай же, Вилли, скрипку, недешево она. Продай же, Вилли, скрипку, да прикупи вина. Когда бы продал скрипку, решил бы, что чумной. Ведь уйму дней веселых была она со мной. Зашедший к раколану, взглянула, как дела. Там ражи, рьяный Вилли, сидел в конце стола. Сидят в конце стола он у пьющих на виду. Ох, ражи, рьяный Вилли, вернись домой, я жду. Тот день вернуть, вмиг вспыхнет грудь. День дивный выпал нам двоим. Была пурга, мела снега, что солнце летнее перед ним. Что вся та спесь, какая здесь сквозит, бесчестием губя, что блеск парчи, венцы, ключи, Господь мне больше дал, тебя. Пока не прочь и день, и ночь, дарить всю радость бытия, пока быть рад средь Божьих чад тебе, тебе лишь жизнь моя. Когда объявил князь темных сил себя, дабы нас разлучить, лишил бы уз десницы груз, прервав восторг и жизни нить. Приданным моим, а не мной. Прельщенным моею красою, прельщенным моею роднёй. Прелестился, прекрасно я знаю, приданным моим, а не мной. Он яблоньку холит, плодов ожидая, он пчелку лелеет, мед сладкий ценя. Любовь к серебру умилёнка такая, её не осталось совсем для меня. Твоё сватовство вроде вклада, приданым доволен вполне, хитёр. Ну и я не раззяла, к другим подъезжай, не ко мне. Ты как древесина из рощи гнилой,
Ты вроде коры от трухлявого пня. Как нить без узла, проскользни, мой родной, доверие ищи, только не у меня. Что делать молодке с таким вот старьем? Что делать молодке? Что сделать молодке? Что делать молодке с таким вот старьем? Мамашу гость пени манит без сомнений, и продан от Жени за деньги и дом. Мамашу горсть пени манит, без сомнений, и продан от Жени за деньги и дом. Нытья многовато с утра до заката, бьет кашель трухлявца хромого притом. Тупой и унылый, с кровищей стылый, ждет та еще ночка с безмозглым старьем. Тупой и унылый, с кровищей стылый, ждет та еще ночка с безмозглым старьем. Брюшит он желая, зануда такая, ему угодить не могу я ни в чем. Кривит еще рожу на тех, кто моложе. Ох, чертов денек меня свел со старьем. Кривит еще рожу на тех, кто моложе. Ох, чертов денек меня свел со старьем. Дала тетка Кэти на жалобы эти совет. Я давно уж нуждалась в таком. Дам дури без краю, глядишь до канаю, а там разживусь на деньжата навьем. Дам дури без краю, глядишь до канаю, а там разживусь на деньжата навьем. Листопад. Ленивый туман слез с вершины холма, и темень ручья скрыл надежно весьма. Как бледен былого сияния уход, из осени в зиму свергается год. Поляны пожухли, безлистны леса, умчалась тщеславного лета краса. Бреду, волочу размышления кладь, бег времени скор, от судьбы не удрать. Как долго я жил, и бессмысленно как мало осталось, но сущий пустяк. Истрепанных чувств, сколь уж позади, сколь роком оборвана связь в груди. Как глуп, коль не хуже, к вершине наш путь, как спуска темна и болезненно жуть. Жизнь вовсе не стоит прижизненных благ, для жизни загробной жить должен бедняк. Та, что послала мне постель, январь грыз ветром до костей, и вел меня на север путь. Тьма непроглядна, хоть убей, не ведал, где передохнуть. Но вот везение, повстречал я девушку в разгар тревог, и был любезно приглашен переступить ее порог. Нижайше поклонился я, не зная, как благодарить. Нижайше поклонился я, прося постель не постелить. Постель вовсю послала ширь, от белых ручек складки прочь. Сказала, малость пригубив, уснуть вам крепко в эту ночь. Послала милая постель, послала славная постель. Мне не забыть, покуда жив, ту, что послала мне постель. Со свечкой в тот час вышла вон. Миг, я осталась бы в потьмах, но поспешил назад позвать, сказав, что низко в головах. Подушку подложила мне, явив услугой милый нрав. И я зато поцеловав, ее за шейку приобняв. Без рук сказала, так вести пристало разве дикарю. Прошу, коль любите меня, невинность пощадить мою. Золотые локоны у ней, зубов белей не зрел досель. Ланиты, лилии в вине, постелившие мне постель. Грудь белоснежней двух холмов, чьё диво намела метель. Всей плотью мраморно бела та, что послала мне постель. Под поцелуями была, на возражение не щедра. И между мною и стеной она осталась до утра. С рассветом встали мы, ее, не зная, как благодарить, задревшись, словно маков цвет, вздыхала. Ах, как дальше жить? Я обнял стан, поцеловал, решив унять из глаз капель, сказал, не плачь. Теперь всегда ты будешь мне стелить постель. Машем тонкий холст взяла, и села мне рубашку шить. Да будет радостно, мила, та, что взялась постель стелить. Послала милая постель, послала славная постель. Мне не забыть, покуда жив, ту, что послала мне постель. Зима жизни. Зеленый цвет сошел на нет, а лес был весел здесь. Мог дождик лить, цветы смешить, даря двойную спесь. Унес отрады прочь январской бури хлад, но майский день, раскинув тень, все возвратил назад. Башка бела, и нет тепла для таяния снегов, под грузом лет сойду на нет, гнев времени суров. Ни старости томят, ночей бессонно жуть, что ж злато дней весны моей обратно не вернуть? Ральф Уолдо Эмерсон. Прощай.
Прощай, мир гордый, мне домой. Не друг ты мне, не друг я твой. Брел долго сквозь усталый сброд, боржой плыл средь могучих вод. Я долго пеной тек шальной, теперь, мир гордый, мне домой. Прощай же, лесть арабский глаз, знать с многомудростью гримас, барыш, что знает воли взгляд, постов халуйства всех подряд. Зал людный, мостовая, суд, хладуш, шашки, дела не ждут. Идет кто, и путь кончил свой, прощай, мир гордый, мне домой. Иду туда, где камелек в холмах зеленых одинок, в краю чудесном потаен, укрыт в лесочках эльфов он, где своды зелени весь день, дрозда на белый слать не лень, где нет тропы для грубых ног, где святы только мысль и Бог. Коль домом я лесным храним, что мне тигреция и Рим? Ловлю, разлегшись под сосной, звезды вечерний свет святой. Смешны людские знания, спесь, софист от школы, клан их весь. Что их кичливость, наконец, когда с бродягой сам творец? Судьба. Ров вглубь нас лез, решать без бед, ковать удачу или нет. Как я, сам Кромвель знать не мог, какой способен взять порог. И он, и конь его в недум, кто лучше, Кромвель или Грум? Труды, интриги, битвы зримы, сквайр, лорд, король, все с ним сравнимы, сомнения, страх. Он понял все же, державе без вождя негоже. Послушный времени, готов, он ум достать из облаков. И в дальновидность входит связь с тем, чтоб затея удалась. И так предвидение, что ждет, тот самый ум, то создает. Возмещение. За что мне время для утех? Дать прочим нет причин. А вдруг за то, что под их смех сижу, грущу один? Зачем под развесил ногам лишь я один молчал? Сказал речь поздно молчанам, теперь их час настал. Сияет взор твой, и тогда, когда приду вдоль моря я, как та вечерняя звезда, какой не на меня. На гору в дымке смог взойти, брел пастбищем часы, как образ твой сверкал в пути глазенками росы. Вираж малиновки был крут, явив бочок в огне, бутон стал розой, там и тут припомнилось ты мне. Рубин. Из шахт рубином, где темна, пора на солнце лечь. Замерзли капельки вина, есть рай в райских бочках течь. Взглянул опять в сердечки в них друзей, каких не знал. Жизнь ближним греет, в жале их в искрящийся кристалл. Где огонь, чтоб таял красный снег, кололся дивный лед. Любви то калый начал бег, когда еще восход? Цыганочка. Заходит солнце, взяв с собой всю грубость моего наряда. Луна взошла, и тут огонь красы цыганской взмыл как надо. Рой нас превзревших бледных дев, в плену вас держит душный дом. Хирейте в комнатах засев, а нам оставьте окоем. На деле дамы каковы, скажу открыто, без вранья, под масками цыганки вы, при этом леди я. Коль там, где вереск под луной, чужак и кругом голова, кто б смел назвать меня шальной, лишь садик знает, какова. Румянец в прячке, дождь идет, торгаш в волосье, зубы в лес. Мне смуглый тон зерно дает, знакомы скалы с ним и лес. Дух свежий, легкий проник, хитринка звезд, блеск наших глаз. Лукав, как птичий наш язык, пантера с нами водит пляс. Читаем звезды вряд ли мы, все ж судьбы ваши ясно зрим. Свод может звезды скрыть средь тьмы, мы вас без стекол разглядим. Добрая надежда. Не так уж мелок жизни кубок, взяв лучшее в вине, чтоб все вино смочило губы, осадок лишь на дне. Светущей девы бог брака союз благословил. Есть формы лучшие, однако, чем Фидий нам явил. Альфред Теннисон, Уоллес. Кой прок, чтоб тихо грелся праздный царь здесь, у огня средь здешних скал пустых, с женой старухой. Отмерял, давал никчемные законы дикарям, что копят, спят, едят, на что я им? Нет продыху в пути, мне пить до дна из чаши жизни. Я всегда любил вовсю, страдал вовсю. Среди меня любивших и один, на берегу и уносимый под дожди гиат по темным хлябям, имя я обрел, блуждая век с голодной душой. Видал и понял много,
города и нравы, климат, совещание, власть. Я худшим не был, всюду видел честь, и с ровнем поение ловил, в бою, где ветры трое звон несли. Я часть всего того, что повстречал, но опыт весь лишь арка. Сквозь нее мерцает мир нехоженный, края его уходят с каждым шагом вглубь. Какая глупость медлить, завершать, ржаветь впустую, не сверкнув в делах. И будь в дыхании жизнь, жизнь, навали на жизнь, все мало, и от жизни мне осталось чуть. Но каждый час спасен от вечной тишины, и сверх того приносит вновь. И мерзко мне ценой трех солнц хранить, беречь себя. И серый дух, что жаждет, спасу нет. Вслед знанию скользнуть, как метеор, за мысли человечий самый край. Вот сын мой, плоть от плоти, Телемах, и скипетр мой, и остров, все ему. Любимейший стремится исполнять сей труд без спешки, мудро, чтобы унять людей суровых мягкостью манер. Их подчините пользе и добру. Он безупречен, занят целиком делами общими, не потеряв в обрядах чуткость, должное воздаст моим богам домашним поколения и без меня. Есть труд его и мой. Вон виден порт, на судне парус вздут, блистает море мрак. Морской мой люд средь тягот и трудов и дум со мной. Тот, что всегда игриво привечал, и гром, и солнце, вольность им явив сердец и лбов. Мы старые с тобой. У старости все ж есть, все ж честь твоя и труд. Смерть все венчает, но перед концом возможно дело славное свершить. Им богоборцев честь не заморав. Вот замигали огоньки со скал. День долгий тает, ввысь ползет луна, пучины стон разноголос. Друзья, искать еще не поздно новый мир. Отвалим, загребем, усевшись в ряд, по звучным бороздам, ведь цель моя — плыть за закат и за края бадьи всех звезд закатных, прежде чем умру. Быть может, что воронки нас глотнут, быть может, до счастливых островов дойдем, а там узрим Ахилла вновь. Потерь немало, но кое-что при нас, хоть нет той силы, что в былые дни таскала твердь и свод. Мы — это мы, напор единый у геройских душ, гнетут их век и рок, но воля крепь. Дерзать, искать, найти, не спасовать. Роберт Луис Стивенсон. Вчера я за полночь грустил от милой вдалеке. Луна таращилась слепа в морозном молоке. А нынче вот ее рука за тонкий стан веду. Читаю мысли, вижу их, как облака в пруду. Ищу в сиянии чистых глаз от всех сокрытый свет. Ведь может сердце девы стать моим, а может нет. Как долог нежный этот взгляд, так что ж я отыскал? Лишь отражение своего, гримасу и оскал. Весенняя песня. Был воздух полон солнца, птиц. Свет залил свежесть эту, воспоминанием пробужден, влюблен, знал, крепче нету. Земля под паром, голый лес, и сердцу нет покоя. Так пахло, словно дух любви замешан был с весною. За мыслью мысль в тиши души дает тревоги всходы. Весна, неужто вся любовь зависит от погоды? Да, Дедостан. Закаркал лес, защебетал в прозрачном свете дня. В циркушке колокол пропел по-своему звеня. Гитарный отцвет облаков по глади вод пролег. Считаю вкладки камень всяк, рад, что не одинок. Вновь чувств, что наполняют грудь, не удержу в тиши. Полпальцы солнца, тень прорвав, коснулся струн души. Рисует память чудный день, со мной ты, ангел мой.
как под коньками лед звенел той тихой зимой. Обнявшись, мы скользнули, путь был плавным, как полет, за поворотом влево, вслед направо поворот. Среди других летящих пар, не разнимая рук, мы выбирались на простор, и лед сиял вокруг. Клянусь тобой, лебяжий край, и вами, о холмы, клянусь, вернись к нам в этот день, любовь вернули б мы. Сквозь дождь багряный зрел закат, каким туман равнин прижат. Холм слал мне тихий, слабый звон, шел с черной колокольни он. За дверь вечерний мысли бег, от боли незабытых нег. Порой бывает палец груб, или трепет при касании губ. Холм слал мне тихий, слабый звон, шел с черной колокольни он. А за спиной внизу лежал урода города оскал. Порой бывает палец груб, или трепет при касании губ. Под вечер неги прежних дней столпились над душой моей. Пусть за спиной внизу лежал чумного города оскал, но сердце покойный, одинок, и передо мной путь дальний лег. Прекрасный дом, дом обнажен, на квереск тут, лег у дверей дрожащий пруд. В саду пустом одна земля, стоят вдоль сада тополя. Вот дом, куда я жить пришел, открыт ветрам, внутри же гол. Прими корявый вереск свой вечерней сказочной порой, хлоп дивной утренней зари, за трепетом дерев смотри. Когда же вихрь туда-сюда гоняет тучи, как суда, в твоем саду то свет, то тьма, дождя и солнца кутерьма. Волшебник месяц, наконец, зашел на небо дня. Багрец угас в прощальном блеске, вот. Пришла рать звездная на свод, лощины сухи, мокры, весною на цветы щедры. Мечтатель утром углядит взлет жаворонков из раки. Паучьи ниточки в росе бриллиантами покрылись все. Прочь маргаритки, зимний хлад, да и не травы серебрят. Колдует осенью мороз, пруд красит и следы колес. Снег вереск выбелил с утра, бьет в ладоши детвора, чтоб сделать землю наш приют изменчивой и славной тут. Всевышний приспособил снасть, дней и сезонов хватит сласть. Пришел апрель, улыбка с губ, дал птицам гнезда вить у труб и осчастливил всех, кто люб, а кто не суть. Любовь, чей дроби зов не груб, пустилась в путь. Сердца забились у парней, девиц не сыщите милей, а платьев лучше и тесней, прелестны ташки. Зимой казалось нет скромней, чертям замашки. Из края в край любовь идет, с двух рук по барабану бьет, селян и городских ведет, все парни с нами. И над Ватагою плывет лихое знамя. И я, кем дождь и снег воспет, тот час смекнул, зимы-то нет, теперь наряден мой жакет, я вмиг проник в ряды, тип-топ, зевать не след, в улыбке ли. О, совесть! Снести, конечно, не под силу, теряешь друга или виллу, вой пёсий, сапную кобылу, нытьё девицы, но что меня сведет в могилу, на совесть злиться. Когда покончив с трудным днем, дела и долг оставив в нем, тихонько в свой вползаю дом, совсем один. О, совесть! Душу рвешь нытьем мне до глубин. Над пестротою дня стою, и ниву века сжал свою, и подложить не дал свинью, не делай зла, о, совесть! Когда всем даю, где ты была? Когда соблазнов жизнь полна, и флейта неги так нежна, а ярость, ведь с ножом она, ведет к беде. О, совесть! Прямо как жена, была ты где? Сомнений нет, ты ждешь к тому же, чтоб зло творить любого хуже, добро гнать, ясность бросить в лужу, посеять бред, о, совесть! И буянить в чуже делам во след. Вот так слепой и старый пес, когда грабитель дом обнес, потом оскалится всерьез на это дельце. Что дальше делать, сей вопрос решать владельцу. Знай правды клад, и стар, и млад, давно дела ей мерим. Наш лучший друг, старинный друг, а нового проверим. Стар, юн, с тобой соперник твой, он тут меня не стал, но верный друг, старинный друг, таких со мною мало.
но души есть, в друзьях мир весь, глупцы про них забыли, а близкий друг, старинный друг, таких ищи в могиле. Бродяга по мотивам Шуберта. Дай мне жизнь, чтобы по мне, а любовь, чтоб мимо. Дай веселье в вышине, путь, чтоб шел не мимо. Средь ветвей, он звезд семья, хлеб с мочу водицей. Жизнь для всех таких, как я, ей бы вечно длиться. Раньше, позже дай беду, дай, чтоб надо мною. Дай мне лик земли вокруг, пусть передо мною. Чушь, надежда, тлен, доход, и друзей не вижу. Был бы только сверху свод, был бы путь чуть ниже. Или осенью рани, где найдешь скитальца. Птиц в лесу угомони, хладом мучи пальцы. Как в муке белые поля, у огня к тому же. Осени не сдамся я, даже зимней стужи. Раньше, позже дай беду, дай, чтоб надо мною. Дай мне лик земли вокруг, пусть передо мною. Чушь, надежда, тлен, доход, и друзей не вижу. Был бы только сверху свод, был бы путь чуть ниже. Моей жене увидишь снова через много лет. Въезд на дорожку зеленью одет, шиповник там, тьма ежевики сладкой, коляски прошлогодние отпечатки, шлют карлики, а вдруг дымки свои, осел бродяжек пьет из колеи. Ты помнишь хитрый ход пути каков? От труб людских и блеющих лугов, под тени чаще и в лесную тишь, где меж кустов журчит ручей, малыш. От солнца, от долин, где жизнь своя, туда, где дивный голос соловья звучит в лесу, как в четырех стенах, вот чебрек ракитником пропах. Там, побродив закатный час дня, идешь домой к друзьям, что у огня, и видишь диск, багрец его бледней, в кустах застрявший, как воздушный змей. Над морем здесь заря, напрасней нет, и палубу омыл слепящий свет. По небу диск проложит зряшный путь, чтобы в океан бесплодный вновь нырнуть. Тут шквалы дразнят вахту, как в игре, и с треском рвут холстины на дворе. А штиля шум, бессмысленный ночной, испортить должен сны, тут свет прямой. Оттуда, где не дамский вовсе кров, жуков приют за часом час готов. Спой мне о парне, о том, что ушел, или в нем меня узнай. С ясной душой однажды поплыл через моря на скай. Мул за кормой, Рим порт родной, справа по носу эйк, юная слава, пламя души, где ж теперь-то, эй? Спорь мне о парне о том, что ушел, или в нем меня узнай. С ясной душой однажды поплыл через моря на скай. Что было там, дай мне опять солнечные те дни, взгляд мне верни вместе с душой, парня того верни. Спой мне о парне о том, что ушел, или в нем меня узнай. С ясной душой однажды поплыл через моря на скай. Бризы шторма, пены кайма, ливень в горах и свет. Все было так, все добрый знак, этого больше нет. Альфред Эдвард Хаусман. Побудка. Утро, сумрак серебрится, полнит темень до краев. Чон зари пристал жар птицей у восточных берегов. Утро, гнутых теней сила, уполов припала ниц. Землю ночь едва прикрыла, самой драной стрепиц. Эй, подъем, слышали же бока, барабан гремит, зовут. Нас дороги издалека, за холмы кто скрылся тут? Города нас ждут и села, маяки и звон церквей. Стук ботинок невеселый, жизнь не сахар у парней. Эй, подъем, продавишь дуру, солнцем залитый тюфяк. Дрыхнуть утром, днем дать жмуру. Жив покуда, ну никак. Бродит кровь, пусть плоть колода, вдох и выдох полнят грудь. Эй, подъем, в конце похода, хватит времени соснуть. Март. Пора подвысь золотому шару. Распряг коней серебристых пару, возок, тащивший до того. Теперь олен несет его. Зашелся дрозд, а песни суть, событий ворот провернуть. Вся живность ферм с полей вокруг зрит, мир пошел на новый круг. В лесу, ребята, целый день, нарциссы собирать не лень. С холмов полуденных вдали цветов охапки принесли. Девчонки бродят по полям, есть непременно верба там. Найдут в межах у бочажков тьму серебристых хохолков. По графству сплошь, в любом селении, приметно глаз души томление. Лишь мне тоски не уготовь, пора, когда все любят вновь.
Полночь бди, пусть нары плохи, двери лучше распахнуть. Тем, кто тратит день на вздохи, тьма не полнит вздохом грудь. Ночь собьет беду со следу, так спешите, завтра еду, загодя взгрустнуть. Там, куда ведет дорога, кров далек, махни рукой. Мягче здешнего намного ложе, где найду покой. Грудь трава убьет не худо, отдыхал на ней, покуда был еще живой. Мне 21-й минул, когда сказал мудрец: раздай и власть, и деньги, но в сердце спрячь флорец. Раздай рубины, жемчуг, свободу сбереги. 21 парнишки, не капай на мозги. Мне 21-й минул, и мне твердил он так: отдать кому-то сердце немало не пустяк. Заплатишь морем вздохов, несчетно бед познав. Мне 22, и вижу, он прав был, ой, как прав. У небес, простор полей, иное превзойдет. Ведь то, что вдвое их милей, таят глубины вод. Отмыла речка белый свет, высь, облако, лесок. Так суша не очистит, нет, меня манит поток. Гляжу в него, не превозмочь мысль, что стесняет грудь. Над краем вод одежду прочь, нырнуть и утонуть. Но из глубин, где желт песок, из синевы ручья, глядит упрямый дурачок, быть хочет здесь, где я. Когда тем летом вдоль полей бродил я суженой моей, осина, там, где перелаз, шептала явно не для нас. Кто ходит мимо, чмок да чмок, с любимой сельский паренек. Венчание сладится вот-вот, и время к ложу подведет, но ей землица даст покой, а он уляжется с другой. И точно, вновь под сень осин вхожу, и снова не один. Шуршит повыше головы, как дождик серебро листвы. Не разобрать мне тихий вздор. Что ж, может, с милой разговор ведут листы на этот раз. И ясно ей, что близок час, когда усну, укрыт травой, а с нею снят совсем другой. Над ленивым сборьем лета, задремавшим среди ручьев, барабан зашелся где-то, как бывает в мире снов. Ближе, дальше, громче, глуше. Топчет тракт солдатский строй. Нам, друзья, мясо для пушек. Маршируют на убой. Там и сям в забытом поле кости белые лежат. Сгнил, кто люб был прочих боли, не нашел пути назад. Горлопанит горн бывалый, флейта вторит трубачу. Всяк шестер в колонне алой. Смерти пусть, но жить хочу. Бел в свете лунном дальний путь, он бледен этот свет. Бел в свете лунном дальний путь, туда, где милой нет. В оградах замер ветерок, притихший сумрак слит. Дорогой лунной пара ног без устали пылит. Земля кругла, сказали мне, держись ни шагу вспять. Держись, и в нашей стороне окажешься опять. Но поспешая круг замкнуть, вдали хлебнешь ты бед. Бел в свете лунном дальний путь, туда, где милой нет. Ты солдатик из похода, покоритель городов. Здесь для всякого свобода, заверни, зайди под кров. Мир настал, война в отставку, вас приветствуют везде. Пока конь твой щиплет травку, а уздечка на гвозде. Больше нет зимы собаки, грязи пакостных траншей, зноя потного от драки за царей или королей. Конь пасись, виси уздечка, не тряси, король мошной, занимай, солдат, местечко, тьмы кабак навеки твой. Будь век лакать вольготно, вино, любовь, войну, вставал бы я охотно, охотно шел ко сну. Но тот, кто трезв порой, урывками мудрит, и уж тогда с собой по-свойски говорит. С листвой зеленой землю дай, где ветви в вышине, тоска, коль свален лес, и край без листьев не по мне. Увы, родной своей земли мне покидать не след, но край иной, он там, вдали, другой дороги нет. Кто помнит, кто не обессудь, но ждать было возря, ведь сетью солнца не втянуть, коль спряталась в моря. Любил тебя сильнее, чем должно слышать всем, и надоев дал слово, не трогай этих тем. Собрался на край света, прощанья, суши нет. Забудь, ты мне сказала, заметана в ответ. Увидишь, белый клевер покрыл могилу сплошь, цветы встают над дерном, кивка напрасно ждешь.
Прочти на камне имя, не тронувшего струн. Признай, влюбленный малый был вовсе не болтун. Адам, эдемский паренек, как пишут, счастлив был, пока от яблока чуток сглупа не откусил. Был счастлив днями напролет, уж это сущий бред. Душе мужской писака врет, надолго счастья нет. Устали ноги без ходьбы, и явно тут не в мочь. И струны сердца так слабы, болят и рвутся прочь. Даров не предлагаем, могу лишь одолжить. Молва напрасно злая, и вам ли нас судить? Как смертному иначе, у смертного ж берет. Не завтра срок отдачи, но срок пить дать придет. Раз в силе смерть и время, усвой любовь урок. Пусть мира вечно бремя, и ты не на зенек. 5 лет назад сказал: конец, не шевельнусь, я не жилец, и худших бед с небес не жду. И вот дождался на беду. Сегодня не умру я, нет, мне жить еще изрядно лет. И за обманом зря обман, умру я старым, не от ран. Когда Господь решил, не здесь. Всю синь небес послал зависть, искал опоры попрочней, на что потратил много дней. Сталь гнулась прямо на глазах, базальт растрескивался в прах, алмазы трещины дают, над крыльях радуг там и тут. Так в чем же небо он подпер? Что держит крепко до сих пор? Чем схвачен свод? Ответ такой: душой людской, душой людской. Ридьярд Киплинг, моя соперница. Концерт ли, вечер или бал, ходить туда зачем? Скучаю, но пусть видит зал, что я довольна всем. Ефимя по праву мой, курит толпа пожей. А почему? 17 мне и 49 ей. Девичий цвет не обуздать, ордеет ярче роз. Все до ногтей горю опять, порой пылает даже нос. Она же, где надо, бела, на месте алый цвет. 17 покраснеть легко, а в 49 нет. Вот мне ее кураж, тогда бы череду веселых песен спела я, а не романс, нуду. Я так неловко, так раба, ее нет шуток злей. Но вот беда, 17 мне и 49 ей. Вот молодых людей поток, всяк строем, белолиц. Она постарше их мамаш, но к ней припал на лиц. Зарившие ли сидит она, спешат, не за моей. Вот почему 17 мне, 49 ей. За нею кавалькады сплошь, ребяток, гуляк. Рысцой трушу помел одна, нарядами никак партнеров в танцах не привлечь. Тоскливей, право, нет, чем на балу все ждать, да ждать. Мне в 49. Она мне, милочка, дружок, бутончик всех скромней. Но знаю, не случайно я, всегда в тени за ней. Подводит кавалеров мне за штатных. Ей же ей к 17 минут 60, а к 19 к ней. Но и она должна стареть, ей танцевать не век. Поймет, что недоступен впредь балов, концертов бег. Надежда лучик чуть-чуть живой, лишь он мой свет в окне. За 80 будет ей, а 49 мне. Летание влюбленных. Серые глаза кричал, под дождем дорожки слез. Пароход концы отдал, в шторм прощания унес. Веры и надежды брег наш с тобой учист, как снег. Высь летание любви, сохраним любовь навек. Черные глаза дрожит, белопенный ровный след, шепотком штурвал обвит, тропик шлет алмазный свет. Южный крест ведет ковчег, звезд полет, кружение, сбег. Под летанию любви сохраним любовь навек. Карие глаза летит, степь дезной допек в конец, повод туг и взмет копыт, повторяет стук сердец. Стремя в стремя быстрый бег, и хоть где найдем ночлег, под летанию любви сохраним любовь навек. Синие глаза отлив серебра синдийских гор, вальса трепетный мотив эхом катится в Бенмор. Офицеры, Мейбл, Джек, тонет в чарах человек и поет
моя душа, сохраним любовь навек. Вас, любимые, как сон, в сердце памяти хранит, был четырежды влюблен и четырежды забыт. Веру потеряв в успех, любя многим, как на грех, и опять беру разбег, под летанию любви сохраним любовь навек. Старейшая из песен, ибо прежде Евы была Лилит. Очи милые, не с тобой, стоит ли звать их своими? Ведь отринул очей покой, тишь в разлете бровей над ними. Ты и милых речей не знал, что ж так трепещешь при звуке? Ведь почти на край света сбежал, чтоб их не слыхать в разлуке. Милых ты не любил волос, злился, пусть оградили от познания, стыда и гроз в той ночи, что тебе дарили. Знаю сам, все так, рву душу себе пеняя. Так в чем видишь пользу от этих враг? Мне сладостна боль былая. Девственность. Мужчины нету в горле без комка, а первой, будь хоть кто она, любви. Чтоб море не тянуло моряка на берег жить, видали вы, живи. Мне ни волнения, ни забавы нет в перемещениях стаи кораблей, но все ж пойму, чем привлечен сосед, чуть покопавшись в памяти своей. Забыть не дело, подведя итог, о том, что пропитание добывал, отыщем же по крайности предлог. Как тот моряк, что здесь обрел причал. Он знает, никогда и никуда ему не плыть, ведь получил расчет. Но чует рай, что вот она, вода, лишь попроси, как прежде понесет. Пусть потерял он все, что отдал ей, пусть слышит худо, да и глаз не тот. Но что осталось в нем, то без затей придет на берег. Странен ли исход? Священники, плательщики указ и короли соврать мне не дадут. Мы девственность теряем только раз. Где потеряли, там сердцам приют. Объяснение. Смерть с любовью бросим в бой, шасть в кабак судьбы людской. Пьют, закинувши, увы, колчаны среди травы. Выбравшись из пут хмельных, видят кучи стрелы их. Жизни и любви все в пух, пополам и дело с рук. Роковой рассвет суров, каждый стрелы двух сортов. Стрелы смерть подобрала, те, что видеть не могла. У любви колчан отвис, стрелы с ядом тянут вниз. Вот причина многих бед, пьянки той немало лет. Знают обе или нет, сыпят стрелы на лету. Любит дряхлый, мрет в цвету. Свадьба сержанта. На предупреждение плюнул ведь врагом. Ей понашептали, так попался он. Не резон решили тратить время зря. Пусть кругом болтают, спелись втихаря. Ура сержантской свадьбе! Потешен барин слух. Ржут пушкарские лошадки. Плут невесту взял из шлюх. Тоже мне открытие. Знал девицу всяк. Слазь кормил варёный полковой кабак. Где взял таратайку? Бог мой, ну секрет. Без водицы пива продавать не след. Он пострижен ловко, вдоль шеренг идет. Как сказал полковник, популярность. Вот. Повод есть к застолью. Пиво то да сё. Раз невеста ставит, одолеем все. Капеллан в раздумьях. Смех подруг не зря. Подмигнул женатик подле алтаря. Эй, равняйсь до саблю, подержи молчок. Слушай, ты, убогий, кашли в кулачок. Вот и все, готово. Слышь, орган скрипит. Глаз был над Эдемом. Эх, важна на вид. Белых лен спиральки, цаца, вот тена, внял Господь молитвам, не моя она. Проводи к коляске, пожелаем шваль, шлепаться да в спину, нет, ботинка жаль. Поклонилась леди, покраснил юнец, кто сказал, что оба скурвились в конец. Ура сержантской свадьбе, потешим паре слух, ржут пушкарские лошадки, плут невесту взял из шлюх. Захватит дух, Индийский океан затих, чертовски синь светла. Нежна, морщин на глади никаких, лишь за винтом рулит волна. Наш ход размерен в долгом дне, сигнал, кури да отдыхай. Закат чернее в вышине, ласкар поет, хум дек тахай. Захватит дух, не хватит глаз, считать своим весь белый свет. Пусть он от бед меня не спас, но сил его покинуть нет. Метнул кольцо сержант Лавкач. Смех, щебет, дамский яролаж. На шканцах разглядеть легко, у офицериков марияж.
Мои все мысли облом, за бортом призрачность глубин, пусть переполнен пароход, но я теперь совсем один. Узнать до тонкости успел бивак, казарму и поход, перебираю все в уме, себе не веря наперед. Да уж, чудно, куда чудней, но все похоже позади. Чудесный полон до краев, живешь, так повторение жди. Поначитавшись дуру книг, нередко нарушал устав, теперь, подумавши, смекнул, что был по всем статьям неправ. За мудрость заплатил сполна, и все ж ценою не смущен. В носках сидел я на губе, устройством мира восхищен. На траверзе, гляжу в толпе, горбится адана гряда, точь в точь казарменная печь, остывшая бог весь когда. Я мимо новобранцем плыл, домой ведет все тот же путь. Запас уволился солдат, 6 лет в сугубе не зачеркнуть. Девчонка в плач, не уезжай, я вжался, помню в мамин плед. От них за службу ни строки, обеих боюсь больше нет. Как нету тех со мной, кого нашел, узнал, вел жизнь свою, словами душу не излить, порой вечерний я пою. Захватит дух, не хватит глаз считать своим бескрайний свет. Пусть он от бед меня не спас, но сил его покинуть нет. Граду, чья мощь в престоле, время дарит срок, словно цветку на поле, всего денек. Но бочки вздулись вновь, им каждый рад, так из земли изможденный готов подняться новый град. Нарциссу чужд оскал зиму былой, ни бурь не испытал, ни стужи злой. Отвагой окрылил, хоть глуп, беда, с тех дней, что прожил он, мнит, будто с ним всегда. Но время благоволит в душе живой, отвагу наградит и слепотой. Могилы сень теперь совсем близка, но в упоении тень шепчет тени, верь, наш труд простоит века. Тысячник. Из тысячи, утверждал Соломон, один лишь преданный брата, и полжизни будет, вот чил он нас, вам на поиски маловато. 999 про вас узнают все в начале, но тысячный просто сердце отдаст, чтобы люди не болтали. Напрасно сулят, кривляются, лгут, пути не стать короче. 999 пройдут за свершением и славой и прочим. Но когда вас двое, ваш обед сильнее беды над вами, и тысячный выплыть сможет или нет, но только вместе с вами. Кошель он не спешит закрыть, судить ему рады вы сами. Смешно об этом и говорить, какие долги меж вами. 999 хотят, чтоб золотом им платили, но тысячный их дешевле навряд, ведь душу перед ним вы открыли. Вы вместе правы и вместе нет, в погоду и не в погоду. Прикрыть поспешите его от бед, себе одному в угоду. 999 согнет, беда, какой не видали, но тысячный с вами рядом шагнет на эшафот и далее. Когда? Когда сумеешь не дрожать сверх меры, хоть все бегут, и в том тебя винят, и сам в себя не потеряешь веры, когда другие верить не хотят. Когда сумеешь ждать неутомимо, и не солжешь в ответ на чью-то ложь, и злобный взгляд легко пропустишь мимо, не став ни бодрячком, ни мудрым сплошь. Когда мечты своей не станешь тенью, раздумий чашу выпьешь не до дна. Когда и поколение, и гонение, шутя снесешь, обоим грош цена. Когда поймешь, что всем, в чем утвердился, глупцов морочит наглый прохиндей, узришь распад всего, над чем трудился, и вновь за труд возьмешься без затей. Когда сумеешь все свои победы поставить на кон разом, не скупясь, продуться в прах и позабыть про беды, не ноя о потерях и не злясь. Когда заставишь сердце, нервы, жилы работать, пусть никто того не ждет, держаться, когда нет ни капли силы, и только воля им твердит вперед. Когда толпою ты не ошарашен, и не робеешь рядом с королем,
когда ни враг, ни друг тебе не страшен, когда ты чтим, но не кумир при том, когда минуту ненадежный клад свой пускаешь целиком на долгий бег, тогда твои земля и все богатства, а главное, сынок, ты человек. Синие розы, красных роз и белых роз я набрал, родной поднес. Ни к чему мои букеты синих роз сыщили где-то. Где растут они, искал. Мне полмира на вопрос шутками слали, смех до слез. Я зимой пришел к ней в дом, нет моей любышки в нем. Вздох последний издала, розы смерти ей подала. Может, там, в краю теней, и найдет, что мило ей. Я же зря искал букет, лучше белых, красных нет. Четыре лапы. Я делал то же, что большинство. Дела все упомянуть, бред. Но мне не забыть пожелай того, четыре лапы на след. Так, днем за днем, весь день деньской, где б не было, значения нет. Четыре лапы, и нам с тобой, и тотчас красцой во след. Меня заждался иной маршрут, не сыщешь худших бед. Не слышно там, как за мной бегут те четыре лапы во след. Просьба. Дал, если к радости ключи, каким-то из трудов, то не тревожьте в той ночи, где встретить вас готов. Но коль уж интерес ко мне ушедшему настиг, ответов не ищите вне оставленных вам книг. Гилберт Кейт Честертон. Тайна. Гром громыхает, Бога во имя. Дождь или темень, славные они. Лилии были, тайна над ними. Слышал однажды, снова шепни. Тайну услышав, тотчас сокрою. Скромность известна тьмы и дождей. Слезы сильнее смеха порою. Глупый бывает мира мудрей. Слова. Помочь? О, добр не будь по мелочам. И в крики сердца гнева через край. Не помогало глухо, слепо там, где помощь дал, слукавить мне не дай. Не смей так щедро шутки рассыпать, бедняги другу дав от них схмелеть. Господнему черву не смей сказать, что солнцу он помог ввысь взлететь. Не пни великодушием жалких слов, надежды, ересь, бунт, сильнее сто крат, как дух, что посягнуть на рай готов, где тихой славою пламя злей, чем ад. Ты под приглядом Божий славен будь, стань сам собой, то власти не беда. Слова же ты дурню взвешивай чуть-чуть, ведь он как песню учит их всегда. Я не пугаюсь боль развороша, ведь полз, чтоб гнить, скрутившись изнутри. Убог, скажем, о царская душа, гнобить не станешь, не благодари. Декадент. Где зелень роз и трав багрец, тебе махать листвой зеленый ум являть. Ты счастьем трепа прежде утомлен, чем скотский мир устал его давать. Скорбел бы ты, что розы не красны, и даже оградил побег худой, не чуя в древней звездной западне, что Бог затих в презрении над тобой. Надежда улиц. Луга мерцали, проклял, все катись. Боярки цвет, печуги средь ветвей, и за горбатым лесом блеск и высь. Громов и гладь сверкающих морей. Мне Вавилон верните, где рожден. Разверстый рот в потемках ощуп рук, и кровь, и гома, и презрение гон. Вих лютых рож, но и надежду вдруг. Средь множества голов соскать одну, чьи кудри темны, круты, как прибой. И пара глаз такую глубину, что все другое мигом с глаз долой. Сотворение. Изнизу вышел, блеск чудом дышит, солнце гром слышит, звезды волчком. Снег груда ляжет, дождь свет размажет, сказка расскажет о мире таком. Осень. Леса в осенней бронзе, когда листва злота, и год вокруг стареет, и я несу лета. Мох вызолотил кладку золотой листвы, моря. Мир стар, и он прекрасен, и всем доволен я. Был юн горяч и мчался в погоню за мечтой, к земному идеалу. Сквозь муть и свет пустой. Теперь же миллионов тоска, доверие, труд. В одном горят закатья,
Я ненадолго тут. Дух буйный, пылкий, юный, за семечкой спешит. Цветок единый ищет, что на лугу горит. Но битый дух мягчает, и я несу лета. Да прямо в эту осень, когда листва золота. Джон Бэдженер, Бристоль. Сдулся Эйвор, после шторма зеленясь сияет ввысь. Бьются прутья, лист осенний ивы сбросит собрались. И звезда сверкнула в Бристоле, вдруг возьми да вознесись. Звонари на колокольне, Баттон, Кэлстон, кто поймет. Звон простой и плавный, дарит дню угасшему оплот. Грустной музыки течению, все залившему исход. Сомерсет кругом, ликует глаз на резвом скакуне. Вверх дома в сиянии лунном, парк качает на волне. Брег Бристоля, строй башен на церквях прикрыт вполне. И припевом к звону капель в пруд колодец пусть летят. Связав, что холмы и долы кроют множество заплат, стал рисунок строгих чисел, колокольный звукоряд. Как преуспеть в обществе? Норма, звони, для рыбы ножей нет, а повар тюфяк. Ребятки, вы мне мнете салфетки, а изыски по мне не пустяк. Все ли окей в туалете? Гарнир к отбивным подождет. Пусть служанка графины наполнит, растопит камин для господ. В гостиной не сесть, дорогая. Чай в холле, там тише покой. Разговор в седле с позаранку, так выпейте чашку со мной. Вот вилочка, пробуйте сласти, а ножки на пуфик, сюда. Да вот что спросить вас хотела, бисквитов достаточно? Да? К чаю молочник и хватит. Вдруг в варенье есть косточки, жуть. Простите, мораю салфетки, чай плюшку сумела макнуть. Лакричные поля в пантефракте. У пантефракта средь полей найти родную смог. Цвели лакричника кусты, вкруг наших с нею ног, рыжеволоса и смугла. Надутых губках грех несла, фланель на ляжках. Это факт, сильнее не видел пантефракт. В цветах и легких, и покорных, сладчайший аромат. Секторианским башен черных колокола звонят. Льют звон через долы и холмы, меж фабрик, что все день не мы. Вдоль улочек чей гомон стих, видя ставни в лавках угловых. Горящий взгляд в меня вонзен, лист пальцы теребят. Раб подневольный, я в полон бандиткой рыжий взят. Любовь, в любви лишился слов, я запыхался, сник, готов. В руках бьюсь голых и не скрою, придушен огненной косою. Сельскохозяйственные нежности. Спер, зелминой сестрой беда. Девица, шалая вода, в коленках дрожь, бьет трепет некий, того гляди, замру навеки. Актриски фыркнуть не поймут, штанов, в каких пыл ходит тут, в обиду им припавший низ, огонь из-под густых ресниц. Веснушки на ветру горят, у них такие есть навряд, их члены нежны, а она, как зверь проворна и сильна, так парня схватит, стиснет так, чтоб в сельских нежностях обмяк, ушел, щекой прижавшись к ней, под тень каштановых кудрей. Не жажду сельской красоты, прости, Господь, коль должен ты, так шли лендышку, графа дочь, а Перл, сестрицу Зелму, проще. Филипп Артур Ларкин. Деревья. Деревья обретут листву, как то, о чем почти шла речь. Набухли почки, чтоб протечь, бедой их зелень назову. Досталось вновь родиться им, а нам стареть? Нет, краток срок. Сей фокус, юность на часок, известен кольцам годовым. И все ж деревьев тверд оплот, в зеленой мощи каждый май. Год умер, так их понимай, начни с нуля, вперед, вперед. Такое вот стихотворение. Ты, плод саития, май и па, не собирались, вышло так. Ты полон ихними сглупа, и даже сверх, да ну, пустяк. Но и они, саития плод, дурья в нарядах давних лет, что кислым нет, заткнули рот, друг дружке крепко, спору нет. Наследие предков, беды сплошь, знай тянут вглубь, как дно морей. Беги, едва просвет найдешь, и сам детишек не имей. Деньги. Хотя раз в квартал меня деньги грызут.
Зачем бесполезно валяемся тут? Секс, вещи, каких не видал ты вовек. Твои, сей момент, только выпиши чек. Гляжу я на деньги у прочих в руках, кубышки, знать, держат на чердаках. Вторые у них дом, машина, жена. Да, денежки в жизни дают до хрена. И общего с жизнью у денег полно. До пенсии юность сберечь не дано. В банк деньги нести, облегчая карман, напрасно. В конце неизбежен обман. Что с песенкой денег сравнить бы я мог? Взгляд в окна веранды, вниз на городок, канал, трущобы, дикий хлам церкви в закатном солнце. Тягостно. Е-е-е. Дадли Брайан Сполнинг. Назначение поэзии. Как служит мне созвучий звонкий храть, в постельку недотрог заманит стих. Мысль не моя, я лишь готов признать, что прав Овидий и толпа других. Из этих недотрог почти в любой, желание укрепляя слов напор, хранят стихи, забытые тобой, и сладостно грустят с тех самых пор. И я, вернувшись к рифам, вспомнить рад, что прежде был чертовски счастлив как-то, с женой или шлюхой, правду говорят, любовь превыше брачного контракта. И слава Богу, дивных сил стиха, порою помощь, ой, как неплоха. Поэзии не расположен. Сегодня всем стихам задам чертей. Натужность эпиграмм, сонетов, от рождает не любовь, течение дней. Бог мой, недели две на ум не идет почти не к даме. Как сберечься ей? А правда такова. Напевы струн звучат в душе, где нет дня слабей. Или мне дается тягостный пачкун, привычно лажусь под простецкий норов. Стих без похабства, редкая удача. Был Ричард, боль зубная для Тюдоров. Дарить не расположен. Я тем паче не расположен гнать сонетов вал. Шекспир намного меньше накропал. Пускать не вздумай женщину в свой мир. Одну ни-ни, двух-трех другое дело. С одной прожить без ссор пустой плезир. Среди трех или четырех тут нет предела. Хотя бы одна с тобою хороша. Пусть хлад в иных, кем прежде был согрет. Быстромостата дамская душа – железо, и прав грамм к ней в лавках нет. Чем менее верны, тем больше их, будь радостен, смирение обнаружь. Сноси пинки, и слов не помни злых, благословенны те из кротких душ, что славят дам, чьи ласки лишены, замену их сыскав за полцены. Золушка. Лишь Золушка надела башмачок, что впору ей, как мысли в тот же миг метнулись с кухни. Жалкий пятачок. В мир диадем, шелков, дворцов, интриг, красавцев ряд парик за париком склоняет, восхищению нет конца. Она же катит аж шестериком, всем жалуя улыбки из дворца за принца замуж. Но как поведет себя в постели он, для девы риск немал. И чувствует, что башмачок-то жнет, а ей по праву, чтоб не жал. Уют припомнив кухоньке своей, сказал, башмачок не впору ей. О скоротечности времени. Минуте не пеняет, мол, вот, как быстро пробежала. В нее любовь все то вожмет, на что и жизни мало. Лишь сжатость истина виска, будь жизнь то или стих, уж точно, краткая строка не хуже остальных. Песня лебединая, итог всех жизненных начал. Стихи всех лучше, если слог их силу спрессовал. Славь Ноя, истинно поэт, хотел впихнуть в ковчег, попарить целый белый свет, разумный человек. Из стихотворных фраз куда слабее нагружен, сперматозоид мню, когда мучит яйцеклетки он. Плод давки генов, хромосом, Елена и Ахилл, Гомер и Илиады тон, как и разносчик бил. Коль выпал случай, опусти вопрос, зачем нам время. Уж лучше трепет нанести стихосложение бремя. Моя клетка. Дивлюсь порой на люд, какой с размаху тон фамильярный в разговоре взят. Притом твердит, что нагоняет страху язык мой и перо, и сам нрав. Похоже, в зоопарк попал такой. Мне не прочесть на клетке этих слов.
Тварь ткните через прутья, раз, другой, шажок назад и погрузитесь в рев. Не громок рев, знать по причине сей, крепчают их тычки день ото дня. Презрение не ближний, брань грубей. Весь парились, не себя винят, меня. Уже вам прутья сам вставлял сюда. Возьму да уберу. И что тогда? Гулливер, когда надежд руины ловит взгляд, и вижу сеть предчувствий сорняков, бечевок лилипутских, что стеснят движения, мысль самому прижмут без слов. Когда примечу бестолковый взор, со мною несогласных нынче глаз, клеймо забот припалит лбаву гор, морщины врежет, выбрав весь запас. Я вспомню Гулливера, зряшно тот себя, как был на игрище обрек, среди тех, кто так велик, что в ум не идет, и слишком мелок. Вряд ли человек достигнет счастья, разве подобрать сумеет круг друзей себе подстать? Вина в себя люби. Почет калорий не смущает дев, стыда считать деньгу для мудрых нет, кичится аллергией светский лев, вовсю здоровье бережет атлет. Садовник сад опрыскал не тайком, в сарае холит клубни, чтобы их мороз не тронул. С малым я знаком, ест хлебушек из многозерновых. Таким капризом осуждение ноль. У себялюбцев вечно тьма забот, им на службе потакать изволь. Но отчего же так меня гнетет? Нужда себе в усладу книжку взять, лишь изредка ночами и читать. Сообразно. Ты вечно, дорогая, вовсе нет, ни разу. Ты же знаешь, иногда случалось как-то, позабыл обед, разок другой дал маху. Это да. Ты преданность приписываешь мне, какой хвали, ругай, нет, не на грош. И целеустремление не вполне, сверхчеловек так может быть хорош. Меня я вправду мнение блажу, попавшие в ожиданиях в просак, досаду, гнев, протесты нахожу, пустыми равны. А с тобой не так? Все ж, правоту признаю за тобой, тебя не разлюблю, пока живой. Атар Челадзе. Читал, устал от мыслей и читал. Дождь шумом заходился на пределе, качать деревья ветер не устал, они намокли и отяжелели. За окнами качались и дома, они намокли и отяжелели. Крик поездов пронзительный весьма, ни пар, ни дым, укрыв, не одолели. Казалось, там, где лег железный путь, стояла та, которая нет дороже. Я имени не знал, и не шепнуть, и в полный голос не окликнуть тоже. Пускай ее по имени не знал, глаз и волос представить не сумею, но как две капли ясно понимал, неразличимы мысли наши с нею. Она стояла влагой тяжела, под ветром и дождем росла досада, а в лужах отражение нашла вся железнодорожная громада. Настырный дождь отяжелил мосты, а ветер за окном их раскачал. Читал, во избежание пустоты, ничем не занимаемый читал. Лукавый памяти божок, вчера пылавший огонек забвением вечности прикрыт, и больше встречи не сулит. С лицом мгновением я пустой, Пандорин ящик, но со мной на донце ящика пустого надежда, что все будет снова. Она рыдала, снег летел, и подоконник крыл упрям. Предавшие черты узрел зимы суровой, вздорной дамы. Предметы встрепетнулись вдруг, так снег подстроил не иначе. И менее чем все вокруг им докучали звуки плача. Рыдала женщина ничком, и тем развеяться хотела, подобно в действии таком земле, что за окном белела. Жив ты пока, пока ливень и снег чуешь, не дело спускаться ко дну. Продан за 30 монет человек, 30 людей за монетку одну. Пташка Господня, надежда. На ней ситчик цветастый, как прежде она, делит сердечко свое меж людей. Сердце орешек дает им сполна. Взмах безнадежный, оставь про запас. Жив ты пока,
Слух и зрение ты не потерял, все вернется сто раз, бросивший камень метнет и цветы. Рог под хрустальные своды вознес, иль крутанул, как юлу под кнутом, та же улыбка и капельки слез, те же, что были в столетии любом. Рева Зурабович Повторадзе, другу. Одинок, сокрыт от мира, был таким галактионом. Мне волшебным чувством Рима будоражит душу он. Хоть порою и коробят речи, что из уст летят, выражается цветисто, с виду будто технократ. Рифмовать чужие строки дни и ночи напролет, рад, но место в нижнем строе слову сердца не дают. Современники сугубо на политику славы, не спешат его возвысить, как избранника судьбы. Но придет пора, увидят, кто он, человек-утес, и несбыточная слава, что покуда не всерьез. Свет прольет навек потомков, раздерет попробовать мы. По-людски живет, не тает, средь житейской кутерьмы.